Доброго ранку я кажу вам вже з нашими наступними гостями. Так сьогодні до нас завітала Наталя Руденко, це візажист студії Краси Комільфо та Дар'я її помічниця та дуже гарна модель. Розповідай, Наталі, що ми сьогодні і як будемо робити, вже дуже цікаво. А, ну, Оскільки у нас приближається Новий год, основні питання, це найголовніше це як же накраситися на Новий год. Основное пожелание будет, это если вы для себя выбрали яркий образ, вот, и ваша одежда будет насыщенной, то старайтесь ваш макияж сделать наоборот менее выделяющимся, то есть более скромным. Если же а, вы собрались одеваться скромно, вот, и у вас будет достаточно простая одежда, тогда старайтесь сделать макияж более выразительный. Можно сделать акцент на губы, можно сделать акцент на глаза. Сегодня я по Покажу, как сделать э, макияж глаз э, выразительный, красочный. Э, и э, будем использовать мы много мерцания. Э, и потому что э, в Новый год очень хочется праздника. Как а уже <laughs> все будем распочинать? Э, начнем. Так как вы видите, я уже нанесла тон, сделала бровки и даже э, нанесла немножко легкую, легкую помаду э, и бальзам на губки. Выделила скулы, поэтому мы. Будем сейчас работать уже непосредственно с глазками. Вот. Сегодня я буду работать не совсем так, как обычно. Вы знаете, что для того, чтобы выделить глаза, да, если только у вас они не широко расставлены, мы начинаем наносить светлые оттенки под бровь внутреннего уголка глаза. И дальше, чем ближе к внешнему углу глаза, тем у нас оттенки насыщеннее. Вот, приблизительно вот как у нашей ведущей. Так, Наталья, я хочу тебе еще раз подякувати, потому что мне очень понравилось. Я думаю, что тебе чем так уж понравилось, как я сегодня выглядаю. Вот, но сегодня я буду делать немножко все шиворот на выворот, потому что я буду работать с мерцанием. И начинаю я как раз со складки века. Вот. Итак. какой колер берем? Я беру достаточно глубокий коричневый цвет. А, и когда модель смотрит на меня прямо, обязательно на меня пожалуйста. Вот, обязательно модель должна смотреть прямо. Ну, я уже знаю из своего опыта, что там тоже дуже... У тебе є декілька команд, якщо їх можна так назвати. Це вниз на мене «в сторону. Треба моделью бути знати, як, як треба бути моделью. Декілька таких. Да, і для того, щоб правильно відмітити складку і ну, дугу підчеркнути, обязательно модель должна смотреть тільки прямо. Цей момент, це важливо, так? Скажи, взагалі, можна чи можна це самі зробити вдома? Ну, звісно, я показую зараз, в принципі, класичні э, стандартні, так сказати, стандартну класичну форму, яку можна вдома. с легкостью повторить. Ну, то есть для того потребна будет вот такая палетка, как у тебя, так? С Не обязательно. Стендерами. Может быть, может быть достаточно, ну, можно использовать другие палитры, не обязательно именно такую. И я имею на вас здесь сколько кольеров там по Должно будет, быть. В принципе, для этого макияжа вам достаточно всего лишь... Ну, два-три оттенка. В принципе, даже двух достаточно, потому что, как я уже говорила, мы будем использовать мерцание. Итак, вот я подчеркиваю складочку. Я подчеркиваю складочку, получается вот такая вот немножко странная дугообразная форма. Так, угу. уже видно? Да, чуть-чуть. Треба добре растушевать, так? Да. У меня использую сейчас две кисточки. Одна, которую я наношу, вторая, которая растушевываю. Конечно же, кисть, которая у нас более пушистая, она у нас предназначена как раз для растушевки. Теперь мне надо подчеркнуть и нижнее веко немножко натреть и э, две линии сомкнуть воедино. Так, ну надарі, я, я хочу тебе запитати. Взагалі я не буду відволікати твою модель, якщо запитаю на ні. А, скажи, будь ласка, чим взагалі займаєшся і як часто ти Наталі допомагаєш а, створювати якісь нові образи, можливо, які ну на яких вона хоче поекспериментувати? Взагалі я займаюся жизни, Я всегда в спорті, 11 класс, С Наташей работаю уже давно, <laughs> как бы я ее любимая модель. <laughs> вот так. Интересно. Мне очень нравится, она очень мастер своего дела. Шикарные образы, вечерний, дневной макияж. Ну, вообще, образ, который тебе запомнился? Даже знаєте, чисто класічний, красна помада, такі елегантні класичні стрілочки і немного туші. Це ефектно, напевно так да, виглядає. Да. Це був на губах і мені очень понравилось. Ну а куди ти після цього змогла вийти для того, щоб продемонструвати усю свою красу? Mm -hmm. <laughs> Можна навіть на свідання пойти. Ще. Так, Наталья, ну ты... Сейчас, смотрите, я подчеркнула э, немножко прямо на себя. Я подчеркнула внизу немножко века. Вот, и, и получилась у нас такая форма петелечки. Mm -hmm. вот, и теперь э, от, открытым глазком вниз э, я на треугольничком наношу еще чуть-чуть выше mm -hmm. темный оттенок в уголок глаза. Mm -hmm. Вот. Дальше я буду использовать хитрый прием для того, чтобы нанести мерцание и блесточки, потому что они не так легко на самом деле наносятся. Для того, чтобы их нанести... Чтобы она не рассыпалась, Да, Да, так? Они, они очень часто рассыпаются. И для того, чтобы это не произошло, я бы рекомендовала использовать что-то, так сказать, определенную основу то есть это может быть что-то липкое вот это может быть что-то липкое на что они пристанут можно еще показать так теперь я меняю кисточку я беру кисточку для жирных текстур потому что если вы возьмете обычную кисточку для э, нанесения теней вы можете ее просто использовать, потому что чаще всего они натуральные. А, и наношу э, кремовую подложку. У кого нет такой, можно использовать, в принципе, обычный э, крем. Главное, наносите его очень мало. Вот, в, в, или, может быть, даже немножко тонального крема. Все, что будет тоненьким э, слоем. Таким, да, вот, да. Тоненьким слоем вот, э, можно использовать все, к чему вот, будут блесточки прилипать. Треба заработать даже обережно, напевно, чтобы а, усю весь інший макияж не Наношу я очень тоненьким слоем, потому что здесь тоже важно не переборщить. Если вы переборщите, у вас просто а, может немножко как скататься потом и тени, блесточки. Поэтому тут важно не переборщить. Взагалі сьогодні ти виглядаєш дуже новорічно, тому що а, у такому кольорі, як я сьогодні розповідала на початку програми, що це рік синьої зеленої вівці або кози, а, і тому треба зустрічати також чи в синьому, чи в зеленому. Ти сьогодні якраз вже у новорічному майже сукні, так Так, ти вже вибрала напевно для себе цю сукню, так чи є якісь інші плани? Не зовсім. Я думаю, що я дінис на новий годраздо поскромніше. Вот, так как сегодня... Но, например, ты я, допомнишь... но я не зря пришла, да, сегодня в таком платье, потому что действительно следующий год, и в макияже оттенки мы будем тоже в следующем году, вот это новогоднюю ночь использовать. Все оттенки синего, зеленого, то есть это изумрудный, синий, голубой, бирюзовый, фиолетовый. Ну, то есть поэтому... это еще и макияжи так входят в моду. отражается. конечно. Вот, что, ну, что касается блесточек то и мерцание то желательно конечно использовать серебряных цветов мерцания но в принципе мы можем использовать и золото вот, я нанесла белые тени точнее не белую, белую кремовую подложку и теперь э, я беру более плоскую кисточку, которой буду наносить э, мерцание возможно даже я это буду делать просто ручками, потому что да, скорее всего я ручками это буду делать. Это хочу, чтобы расподелили ты. Так, да, лучше да, прикидываем голову немножко назад и закрываем глазки. Сейчас это открой и смотрим вниз. Да, спасибо. Обязательно, если складочки уже появились, немножко крем ваш крем остел. вот уберите обязательно э, образовавшиеся складочки от крема. И только после этого наносите. Так, ну они тоже коварные, мне кажется. Они очень коварные. Я смотрю, что вот на один глазик они наносятся хорошо, на второй глазик они немножко... Вони просто да. одразу да, ж они просто вид отдыха сразу же разлетаются. Нужно не дышать. Ну, я думаю, знаєш, що треба потренуватися перед тим, як робити собі новорічний такий макіяж. Треба потренуватися, як взагалі, <рес> так, щоб, <рес> так щоб вони не а, не, не, розлетіли. не розлетілись. <рес> так, <рес> по всьому обличчю. <рес> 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 я напевно навіть трошки відійду, тому що мені здається, що від навіть від мого дихання вони розлітаються по студії. Желательно очень хорошо опрокидывать голову назад. Вы можете эм, в принципе попросить кого-то, чтобы даже помогли вам, потому что самостоятельно. Но, взагалі, як багато треба нанести, щоб а, ця була... Вони повинні приклеїтися. Тобто, ця липка основа повинна повністю перекритися і либо житінями, либо блісточками. я маю на увазі, щоб їх було не дуже багато, так, щоб вони, ну, не... Так, я не знаю, щоб... Ви не візьмете їх більше, ніж потрібно. Ну, от чесно. И теперь э, я беру немножко верную кисточку, потому что мне нужно теперь. Они и на... легко прибираются, чи... ну как сказать, в принципе, да. Так, закрываем. Вот, но я еще использую хитрости. Сейчас это все делается очень быстро, но для того чтобы э, еще они, для того чтобы они приклеились, я использую еще фиксатор. Закрываю глазки. Це якийсь особливий, так само. Я розпиляю його над моделью. Він фіксує взагалі весь макіяж, це тільки. Він фіксує детефіксатор для. Він фіксує повністю макіяж. От можна підібрати. Я думаю, що в новорічну ніч це дуже стане у нагоді. Uh, тому що ну, я маю на увазі фіксатор, так? Для того, щоб тому що це цілу ніч потрібно uh, веселити і зустрічати новий рік. Тепер я хочу зробити очі ще більш виразительними, тому я нанесу небольшу стрілочку. Использую для этого я сухую подводку. Честно говоря, люблю сухие, не люблю а, лайнеры, потому что, особенно вот фломастеры, а, потому что хуже намного наносятся, они наносятся полупрозрачно. Мне нужна вот четкая линия графическая. Открой глазки и смотри вниз. Взагле, напевно, требует... Требовало... Мати дуже стійку руку, так, щоб ось такими рухами намалювати, ну, не побоюсь, напевно, цього слова, намалювати, так, цю линию, це, напевно, приходит с часом. Согласна. Вот, в принципе, сделать стрелки может каждый, главное ориентироваться по направляющей линии, направляющая линия у нас, вот, это нижняя линия, вот, вот линия. А нижняя линия роста э, ресничек. Но ну, скажи, как правильно треба наносить? То есть, с какого куточка, с какой стороны? Я начинаю Ока. с внешнего угла и веду к внутреннему. Так легче в Там, да, где мне надо тонкую линию сделать, я держу, естественно, краешком кисточки вот именно в этом месте. То есть, начинаем оттуда. Напевно, тебе перед новим роком дуже багато клієнток, так які хочуть бути любимих клієнтів <світок> <світок> бути неповторними у цю ніч, у цей день. Які у них бажання найчастіше? Ось чи хочуть вони в це час люди хочуть праздника, люди хочуть віддихнути, розслабитися і хочуть от. Ну, вот насытиться вот этим вот светом добром э очень потому что и в последнее время все чаще и чаще ко мне приходят и просят а можно что-то вот такое вот праздничное с мерцанием вот вообще это популярный за вас такой макияж почему я его не зря сегодня делаю потому что действительно последнее время он стал очень популярным так и так у нас почти глазки готовы ровненько и теперь я могу еще немного мерцания нанести эм, под бровку. Как вы помните, тоже беру золотой цвет, такой золотой пигмент. Вот после этого я буду прокрашивать реснички ну, Уже дуже новоричный выгляд мои, Дарья. Я хочу тебе запитати, ти після цього ефіру ти збираєшся до школи, я так розумію? А, так, вже в нас канікул. Я просто, я просто думаю, що після цього обов'язково комусь потрібно ж показати цей макіяж, сходити кудись погуляти з кимось, так? Тому що так дуже гарно виглядаєш. на жаль, напевно, до, Нового, до нового року он не нету так. Нету живет, да. Ну, я думаю, было б таке бажання, щоб он... він тримався декілька днів. Да, я... Некоторые просят меня сделать макияж 30-го, что он доживет до 31-го. Ну, а взагалі, да. так, вообще это реально, это реально очень так? реально. Да, ну как бы, если бы это не было реально, они бы не просили. Так как большинство из клиентов, которые ко мне хотят попасть, они постоянные клиенты, вверх, они знают, что это очень даже реально. Последний штрих – это я подкрашиваю реснички. Вот. Если вы хотите округлить глазки, вы стараетесь нанести тушь вот, вот таким вот образом, открывающим, то есть и вверх, и вниз. Вот. Если вы хотите удлинить глазик, старайтесь красить реснички немножко в сторону, вверх. У тема выпадку, как ты будешь наносить? Поскольку я немножко удлинила глазки самим макияжем, я, как видите, наношу тушь и на верхние и на нижние ресницы. Стараюсь прокрасить хорошо у основания. Если я хочу, чтобы ресницы были более пышными, Я ще использую накладні пучки. Так, Свої. ну я думаю, сьогодні у моделі дуже, дуже гарні її вії, тому тут можна і не використовувати, тому що дуже, дуже об'ємні і довгі. В принципі, наш образ готовий. Если вдруг все-таки у вас немножко осыпались блесточки, вы можете взять, если кисточка не получается их убрать, вот вы можете взять тоналочку, вот, то есть не смывать макияж, а просто взять тоналочку, взять спонжик и аккуратненько спонжиком пройтись вот именно по тем местам, где немножко вот осыпалось, для того, чтобы макияж сделать чище. И наш образ новогодний готова. <laughs> на зале Дарья, а как ты избираешься встречать свой Новый Рик? Uh, конечно же, свой Новый год я хочу отметить своей семьей, потому что семья, как вы знаете, это самое ценное, что у нас есть. В кругу родителей, возможно, друзей. и друзей. Я думаю, будет очень даже весело. Я, я, думаю, ты плануешь быть такой же гарной, конечно. так, на новый... <laughs> Буду прощатися що... к Наталії за допомогою. <рес> ну, взагалі хочеться дівчата побажання ваше для наших телеглядачів, якщо у вас є що сказати. Тому що взагалі вже два дні буквально залишилося до нового року, і тому такі гарні дівчата. Я думаю, обов'язково щось хочуть побажати. Конечно, мы вас поздравляем с Новым годом. Вот. Мы искренне желаем вам быть всегда красивыми, свежими, чистыми, наполненными только положительными эмоциями и делиться этими эмоциями с людьми. Также пожелать крепкого здоровья, так как здоровье очень Важней, ні не, не буде нічого. Успехів і щасливого 2015 року. <рес> дякую, дівчата, що так, так гарно сьогодні майже закінчили наш ранок. Я вам дякую, думаю, що ми з вами обов'язково ще зустрінемося, наш ранок триває.